Господа, всем здрасте, всем привет. И мы сегодня пока в моей квартире. И буквально через пару минут мы перенесемся на объект. Хочу всех поздравить с Днем Строителя, пожелать всем крепкого здоровья, никогда не унывать и быть всегда честным, праведным и хорошим строителем. И в честь Дня Строителя на моем инстаграме, ссылочка которая в описании будет разыгрываться вот этот вот потрясающий фен от компании Deco. Я уже делал на него обзор, я уже показывал, он совершенно новый, господа, он даже не распакованный, специально для вас прибыл, чтобы кто-то из вас стал счастливым обладателем строительного фена Deco. Условия совершенно простые. Вы видите пост, фотографию фена, написано розыгрыш. Вы должны быть подписаны. Вы должны отметить в одном сообщении одного, либо несколько, там 2, 3, 4 друга. Именно в одном сообщении. Те, кто будет 10, 20, 30 сообщений оставлять, те не будут участвовать в розыгрыше. Именно одно сообщение, и в этом сообщении от одного и до бесконечности отмеченных друзей. Через неделю, может чуть больше, мы подведем итоги. Еще не все. Я хочу вам показать потрясающую швабру от компании Deco, которая подойдет домохозяйкам или нам на объекты для уборки. Вообще просто бомбическая. Я когда ее увидел, я потерял дар речи. Такая компактная швабра для уборки. Дозатор, господа, это швабра с дозатором и 5 сменных щеток, тряпок. Я люблю такие швабры, не люблю эти тряпки-вонючки. И самое главное, вот эта быстросъемная щетинка. Здесь специальный материал, который все зацепляется, смотрите. Оп, все, готово. Снимается точно так же, бросается на пол, оп, готово. В этот дозатор вы можете набирать воду, либо моющее средство. Вот так выдергивается. Вот эта штука открывается. Налили воду, закрываем крышечкой, помещаем вот сюда, он брызгает, вот так побрызгал. Для ламината самая потрясающая и удобная вещь, вы не мочите тряпку, вы просто брызгаете дозатором и делаете влажную уборку. Когда у вас тряпочка совсем намокла или пришла в негодность, вы ее отрываете, берете другую, щелк и пошли дальше. Протирать насухо. Заметьте, как швабра может выкручиваться. То есть вы можете подъезжать в любые труднодоступные места. При этом она очень управляема. Ну а ссылочка, естественно, в описании. Не забывайте про конкурс. Переходите, участвуйте. Всем приятного просмотра. Погнали. Господа, прошло ровно 3 дня со сдачи объекта. И мы вернулись сюда. Нужно повесить полотенчик и еще кое-что переделать. Что заказчице не понравилось. Сейчас расскажем, покажем. Вот мы и прибыли, господа. Все здесь, все как надо. И что заказчица решила? То есть она мне буквально через 2 дня после сдачи такая звонит, говорит, а вы зеркало неправильно повесили. Я говорю, как это так? Она говорит, надо было ее горизонтально вешать. Ну там крепление только под вертикальное. Она говорит, ну как так-то? Я говорю, вот так вот. Все, я объяснил. Она съездила, купила вот такое вот крепление, которое приклеивается на скотче на двухстороннем сзади. И мы теперь должны это все перевесить. Ну и полотенчик, естественно, поменяла. Вот он. Господа, смотрите, 5 минут назад было вообще все солнечно и красиво. Была жара просто невыносимая. Было 40 плюс, да, смотрите, что сейчас творится. Просто за минуту налетело. Смотри, все эти директора съебываются. Он на свои субарики угоняет быстрее Мерседес от деревьев. Ужас. Смотрите, какое небо грязное, черное стало. Ух ты. Этот балкон ты видал, как шевелится? Нахер он мне нужен? С горем пополам мы установили полотенчик. Задолбал. Течет и течет. Уже все посадили на аэробный герметик с использованием лена, и только тогда он перестал течь. Сперва отсюда, потом отсюда. Потом оказалось, что внутренняя там эта американка раскручивалась, когда мы затягивали. Мы ее тоже на аэробный герметик посадили. 4 раза мы сняли полотенцесушитель, только потом мы его установили. Вот так смотрится, но убого, господа, убого. Вот это, блядь, вообще просто ужас, как смотрится. Хотя бы сделали бы они покороче, зачем такие, ну и ладно. И перевесили зеркало. Нравится и горизонтально, и вертикально, смотрится неплохо. Пришлось поднять его повыше, я хотел вот по шву сделать.
Но тогда сверху оставались отверстия, которые были для зеркала, когда висело вертикально. Поэтому пришлось немножко задрать, чтобы эти дырки не было видно. Зато теперь сюда можно закрепить какую-нибудь стеклянную полочку, и будет вообще чин-чинарем. Сегодня мы начинаем отделку ванной комнаты уже вот плиткой. Вот такая вот у нас плиточка. Такая же, как на фартуке. Там была синяя, здесь такая вот бежевая. Очень прикольный цвет, кстати. Мне вот этот больше нравится, он более такой приятный, в глаза не бросается. Леха дальше также продолжает заниматься стенами, но мы с вами будем укладывать плитку. Выложил 2 ряда. И вот здесь на торец мы используем вот такой алюминиевый профиль. Плитка по геометрии ужасная, углы все вот так вот. Никакой геометрической точности нету. То ромбиком, то херомбиком, то параллелепипед. Вот такая плитка, короче, господа. Зато 3 рубля, блядь. Как с куста. Останусь пеплом на губах, останусь пламенем в глазах, в твоих руках дыханием ветра. Останусь снегом на щеке, останусь светом вдалеке. Я для тебя останусь светом. Знаете что, я смотрю проект, а вот эти части, короче, не выкладываются, представляете? То есть здесь не будет плитки, только где раковина будет, 2 либо 3 ряда там. И вот этот торец тоже вроде не выкладывается, но я думаю, если у нас плитка останется, я, может быть, нарежу. Сейчас постараюсь до обеда уложить вот эту часть, а после обеда уже поддон начать. Снимать, сами понимаете, мне даже камеру поставить некогда, потому что, ну, очень тесно. Буду показывать просто готовый результат. Леха тоже не любит сниматься, но покажу, что он делает. Он сейчас вот эти углы протягивает откосов. И, в принципе, у нас вот, если посмотреть, то мы уже прошлись часть стен. Здесь, здесь, там, тут, там. Слушай, ну, прикольно, нормально, хорошо. Нам нужно теперь еще вот от этого избавляться потихоньку, потому что, ну, место занимает. Стены закончены у нас, остается только нижняя подрезка. Но перед этим мы укладываем поддон, потом подрезаем, то есть плитка будет спускаться на поддон. Гидроизоляция у нас сделана, здесь установлен линейный трап, он сделан прям по стене идет. Покажу вам, что у нас выходит. Выходит у нас вот такая плитка на поддон. Трап получился вообще практически незаметен. Борта у нас будут профиля металлические, то есть углов под 45 здесь не будет. Выложил уже бортик. Теперь остается с этой стороны сделать бортик. Здесь у нас идет под покраску. На полу у нас будет ПВХ плитка. Вот так вот все в одном, вон она лежит. Делаю сапожок из плитки. Сапожок — это плинтус из плитки. Но у нас здесь не плинтус, у нас полноценная целая одна плитка. Также на торец профиль. Все выкладываем, выкладываем. Здесь горшок, он подставной, то есть он впритык подставляется к стенке. Поэтому вот так проходим. Здесь будет краситься. Хьюстон, у нас проблема, знаете какая? Водорозетка под унитаз, она нам мешает. Она упирается в унитаз, и нам нужно ее вывести вот сюда, выше. То есть, видите, к подставному унитазу нужно выводить над выходом канализационной трубы. Кстати, вот этой плитки не хватает на полный круг. Вот эту часть мы делаем вот этой плиткой, а вот это уже вот этой пойдет, потому что у нас ее много. Ну и завтра еще вот здесь и здесь добиваем. Остатки клея вмазываем вот сюда. Здесь будет крепиться у нас потолочный багет, направляющий для потолка. Сейчас будем выпиливать под вентиляцию вот такой короночкой. Это 120-я коронка стронговская. Отверстие сделал, смотрите, какая красота, а? Вообще четенько.
Приходил дизайнер, решили по раскладке. Здесь будет всего лишь один ряд плитки. Вот так мы его сделали, растянули. Ну и снизу тоже уже начал. Вот сюда вот. И приходим мы вот сюда. В чем вся головоебка у нас? У нас плитка остается. Мы покумекали, решили, что сюда тоже надо. Теперь надо докупить два профиля нам. Один сюда, второй сюда. А, нет, блядь. Ты чё мне, блядь, воду мутишь? Чё? Нахуй мы оторвали. А чё? Этот так и остается здесь. А этот-то профиль пойдет вот так, блядь. А как ты его здесь так ебанешь? О, блядь, ебать, такое уебище, вот. Одно, блядь, так, другое так, блядь. Бля, может завтра посмотреть какой-нибудь этот? Полукруглый? Чтобы он с двух сторон смотрелся как-то заебись. Ну, не знаю, херня какая-то. Изначально все не продумано. Хотели так, потом выходит, что так. Как бы дизайнер дизайнером, а на сегодня все, сейчас едем домой. Завтра, я думаю, мы плитку эту всю добьем. Успел. Смотрите, господа, скрип какой. В стойках. Сейчас я вам расскажу, как от этого избавиться. И решение наших проблем. Вот такие бесшумные замки. 120 рублей, господа. Я столько мучился. Я тогда снимал видео, как мы откручивали замки, вытаскивали вот эти вот, все смазали. Потому что в заводских идут металлические втулки, а здесь чисто пластиковые, но на год-два их точно хватает. А если найти вот такие шланчики, то можно вообще самому нарезать, потому что они мягкие и похожи на какие-то шланги. А вот старая втулка, она металлическая, сверху пластмасс. Вот она скрипит. Вы выбрасываете, покупаете бесшумные замки, 120 рублей комплект, и радуемся. Либо находите какой-то шланг, выкидываете эту втулку и одеваете сами. Вообще изумительно, господа. Изумительно! Никто из вас мне не сказал, поставь бесшумные замки. Мучился 2 года с этими замками. На старой граните у меня такого не было. Ай, обожаю, все, ласточку, погнали. Ах, люблю. Как она мчится, волчица моя.